Заведую кафедрой этнографии и антропологии Казанского федерального университета. Зовут меня Владимир Владимирович Напольских. Сам тоже являюсь этнографом, историком. Мы с вами находимся в этнографическом музее Казанского университета. Музей этот имеет длинную, интересную историю. Он создавался, начиная с XIX века. Сначала в основном как учебный музей. Целью его создания было накопление материала. Здесь перед нами Австралия и Океания. Обычно вся этнографическая наука, курс этнографии, который мы читаем студентам, начинается с народов Австралии и Океании. Так уж принято. Но считается, что австралийские аборигены – это такие самые в плане материальной культуры наименее развитый народ Земли, может быть. И вот здесь мы видим предметы культуры австралийских аборигенов, жителей Меланезии, папуасов Новой Гвинеи и полинезийцев и так далее. Это бумеранг, ну, понятно, бумеранг – это такой символ, да, австралийской аборигенной культуры. Здесь у нас замечательный совершенно манекен. Манекены наши тоже являются музейными экспонатами, поскольку изготавливались специально в Германии, германской фирмой, для этнографических музеев, начиная с XIX века. В данном случае перед нами манекен, представляющий коренного жителя Новой Зеландии, полинезийца, маори, с типичной татуировкой на лице. Вот можете снять поближе эту татуировку. Они действительно так татуировали себя, и до сих пор эта традиция где-то в чем-то живет. В очень интересном своеобразном плаще с палицами каменными и деревянными. Это основное оружие в Новой Зеландии. Здесь примеры тапы. Это такой ткани из луба, которая использовалась населением Полинезии. У них там не было возможности выращивать ни лен, ни хлопок, ничего такого не было. И вот единственная ткань, которую можно было делать, это вот эта лубяная тапа. Здесь у нас прекрасные коллекции африканских масок и скульптуры. Часть из этих предметов передана уже совсем недавно одним коллекционером. С ними связана смешная история. Рассказывают, что коллекционер, которому досталась эта коллекция, за этой коллекцией шла очень тяжелая слава, что все люди, которые владеют, там, плохо кончают, умирают или еще как-то он решил от нее избавиться. И благодаря этому наш музей получил вот эту замечательную коллекцию африканской скульптуры. Здесь начинается Африка. Среди африканских предметов, конечно же, барабаны. Это понятно, что разнообразные барабаны – это любимый музыкальный инструмент Африки. Но есть другие музыкальные инструменты. Вот здесь мы видим балафон. Это ксилофон, то есть деревянные дощечки. А с обратной стороны к ним приделаны тыквы, которые усиливают их звучание. А вот там очень старая и интересная калимба. Сегодня калимба довольно популярный инструмент в молодежной субкультуре, а у нас вот есть калимба довольно архаичная и древнеафриканская. Дальше вот идет уже Америка. И вот здесь у нас интересные коллекции по амазонским индейцам, в том числе вот манекен, изображающий индейца Батакуда с характерной лабреткой, вставкой в губу. Индейцы Батакуда жили на территории Бразилии, и кое-какие бразильские предметы и другие предметы из Латинской Америки у нас оригинальные, привезенные в том числе и казанскими учеными, бывавшими в Латинской Америке. Северная Америка представлена вот этим манекеном, изображающим североамериканского индейского шамана в специфическом костюме, где мы видим изображение змей, и индейца Лакота. Это северные индейцы прерий в одежде из замши, из бизоний. Все это абсолютно натуральное изделие конца XIX века. Вот те самые индейцы, которые больше всего, активнее всего воевали с американцами, отстаивая свою землю, Лакота. Вот это их костюм здесь представлен. Мокасины, ноговицы, томагавк. Причем томагавк, обратите внимание, каменный, не покупной, настоящий такой архаичный томагавк. Дальше арктическое побережье Северной Америки, Аляски и северо-запада Сибири. Здесь у нас как индейцы северо-западного побережья. Здесь есть модель лодочки. Вот, пожалуйста, обратите внимание. Это двухместный каяк эскимосский. Он, конечно, здесь маленький, это модель. Каяк делался из рамы, на которой натягивалась кожа животного. И вот в данном случае он двухместный. Это лыжи, так называемые снегоступы, распространенные как раз в Северной Америке. Североамериканских народов, у эскимосов, у индейцев в Северной Америке не было таких лыж, к которым мы привыкли, длинных. Они бегали по снегу вот в таких
снегоступах, надевая их на ноги. Еще один интересный материал представлен здесь. Это одежда народов Преамурья. Я сейчас точно не помню, кто это, нанайцы, скорее всего. Тоже непромокаемая, очень тонкая одежда, сделана из шкуры, из кожи лосося. И вот тут у нас немножко материалы по апским уграм, по хантам и манси. Бисероплетение, характерное для хантов и манси. Тут просто сразу узнаваемые вещи, именно характерные для культуры апских угров. Мы можем здесь видеть. Здесь у нас очень интересные вещи. Это предметы быта очень интересного народа, совершенно своеобразного, кетов. Сегодня на кетском языке в низовьях Енисея говорит, ну, в лучшем случае, там сотни человек, может быть, еще помнит этот язык. Язык находится на грани исчезновения. У нас кетская нарта, кетский лук, самострел. Это южносибирские, тюркские коллекции. Ну, вот южносибирский тюркский бубен, он сразу узнаваем. У него такая мощная рукоятка, как правило, очень тяжелые вот эти бубенцы подвешиваются, сам он такой большой. И костюм, по-моему, тоже алтайского шамана. Он немножко даже напоминает, может быть, отчасти от костюм шамана североамериканских индейцев. Да. Вот самый большой наше, наверное, сокровище нашим является вот этот костюм. С атрибуцией его не все ясно. Музей переживал сложную историю и во время войны, и переезжая с места на место. И этот костюм совершенно великолепный шаманский костюм. Вот можете снять тут, где огромное количество водоплавающих птиц. Это духи, помощники шамана, которые помогают ему путешествовать по мирам. И здесь на спине костюма тоже огромное количество изображений птиц, и антропоморфных, и каких-то тереоморфных изображений, изображающих животных, там, земноводных. Здесь у нас буддийский шкаф, тоже очень интересные вещи, тоже у нас студенты работают с интерпретацией этого материала. Дальше идет предметы письма, как мусульманские каламы тут лежат, так и китайская тушь, прописи китайские, дощечки для обучения письму в разных традициях мира. Ну и Средняя Азия. Традиционный халат, среднеазиатский бубен, дутар. Дело в том, что мы здесь живем тоже в регионе чрезвычайно разнообразном, поликультурном. И у нас здесь не менее интересно, чем где-нибудь в Африке или в Австралии. Здесь у нас небольшой зал, посвященный народам Поволжья. Начнем, наверное, отсюда. Вот это витрина, посвященная марийцам. Здесь мы видим прекраснейшие примеры марийского традиционного костюма, традиционной марийской вышивки, в чем марийцы, конечно, превзошли, наверное, все народы Поволжья. Это в искусстве вышивки. Ну, не меньше 100 лет большинству из них. Рядом с марийцем мы видим эрзян. Тут, ну, вы знаете, вообще говорят иногда мордва, да, чаще можно слышать это слово. Вот очень специфическая такая одежда. Вот этот головной убор, это вообще, конечно, сокровище нашего музея. Такой высокий головной убор у мордвы назывался панго. Это древнее финно-угорское слово, которое изначально означало, видимо, гриб. Вот, например, замечательный совершенно предмет эрзянского традиционного костюма. Пулай или пулагай, пулакш. Это женщины надевали себе сзади на бедра, на пояс, нитки льняные, вымоченные в смоле. В результате они при ходьбе так вот позвякивали, гремели, то есть красавица это шла. Удмуртский народный костюм. Удмурты — это самый ткучий народ Поволжья, да? Если марийцы самый вышивающий, то удмурты, они как раз прославлены своим ткачеством. Здесь там вот это щулык, головное покрывало, а вот это нагрудник, который надевался под разрез рубахи. Вот он вышивался, одна из немногих таких всегда тоже, я не знаю, есть ли где-либо более замечательной коллекции чувашских предметов одежды. Совершенно великолепный у нас чувашский костюм. Вот чуваши сохранили как раз самый первый, самый особенный тюркский язык. Ну и сама культура у чувашей тоже очень своеобразная. Там у нас татарский традиционный костюм. Тоже очень интересно. Вот здесь у нас можно посмотреть колфаки и тюбетейки татарские. Тоже очень старые и своеобразные. Ну и, наконец, русский костюм Поволжья. Тоже уникальный, в общем-то, уникальный комплекс. Тоже очень интересный. Там вот замечательные игрушки. Ткань. А это светец. Тоже такая архаичная штука, куда вставлялась лучина, и она давала свет в доме. Наш светец, он, по-моему, тоже уникальный по красоте. Из этого, того, что мы увидели, можно будет и сделать вывод
А зачем, собственно, нужна эта наука этнография? Да? Наука этнография нужна, на мой взгляд, в двух смыслах. Во-первых, в том смысле, что мир наш состоит на самом деле из разных культур, и эти культуры на самом деле живые. Не надо думать, что они вот так в музейных экспозициях только сохраняются. На самом деле опыт работы этнографа показывает, что культуры никуда не деваются, они сохраняются, они меняются. Что-то уходит, что-то приходит, но тем не менее разнообразие культур человечества, оно присутствует. И для того, чтобы понимать, что такое человек и что такое человечество, нужно понимать, из чего, собственно говоря, человечество состоит. Молодежь особенно, да и я сам тоже любим, например, Толкиена, да, с его трилогией «Властелин колец» и вообще все толкиновский мир, потому что там нам показывают другие миры, да, вот тут есть эльфы, гномы, это всегда есть какая-то загадка, что-то непонятное, что-то чужое, что может быть враждебным, может быть добрым. Именно за этот вот дух первооткрывательства мы любим отчасти мир Толкиена. Важно не забывать, что наша земля, где мы живем, она точно такая же. Вот перед вами вот эти самые гномы, эльфы и все остальное здесь присутствует. Люди на самом деле тоже очень разные. И понимать это необходимо и важно, чтобы понять, что такое человек и куда идет человечество. То есть, будучи этнографом и занимаясь этнографией, и даже не будучи этнографом, просто интересуюсь этнографией, хотя в этнографический музей, читая книжки по этнографии, смотря фильмы, вы поймете, насколько разнообразен и красив этот мир, как много тайн вокруг нас, как много всего интересного, и это наполнит вашу жизнь совершенно другим смыслом, который будет вам недоступен, если вы этого всего не знаете.